всем доброе утро. У нас уже на гостевом есть замечательный человек. Я почему с журналом «Ланруш», потому что у нас сейчас здесь главный редактор этого журнала Лика Кожа. Доброе утро вам. Доброе утро. Наконец-то я Доброго рядом. ранку, да, Дима так, так хвалюется, так, так умедно с У, меня, у, меня здесь, у меня здесь, почему у меня здесь «Ланруш», потому что у нас здесь на гостевом диване. Я думаю, что все человеки так себя поводят, когда вы поруч. Спасибо. Видишь, Лика, Кожа тоже переживает чуть-чуть. Потому что это же рядом. Давайте начнем с истории. Когда вышел первый выпуск журнала «Лонаруш»? очень давно. Вы в руках держите очередной юбилейный номер. Номер 80. Поэтому 80 уже? Да, уже 80. Это, и власне, информационный привид. Почему мы решили сегодня поспілкуватися само на эту тему? От е, дійсно дуже цікаво, як взагалі, ну от завжди питають, з чого починалося все. Е, розкажіть, як взагалі виникла ідея, на що розраховували, чого чекали? Чекали саме такого успіху? чи можливо, у вас були інші плани? Ну от згадайте Ну успіху ми точно, що йдемо. Планы есть, поэтому хотели сделать качественный, красивый продукт, которого достойны наши первократцы, чтобы читать, чтобы оставалось на память. И с чего началось? Ну, с идеи из команды, как всегда, это самое главное. Поэтому людей, которые хотят что-то творить в нашем городе, их очень много. Мы их всех собрали у себя в редакции. А, зрозуміло, от я тут прям лістаю. Знаєш 80-й випуск такий ювілейний. Я так розумію, що над ним працювали окремо і так досить прискіпливо, оскільки він ну ювілейний. А, розкажіть про що власне у цьому випуску, про що глядачі, наші глядачі і взагалі і ваші читачі зможуть. Я точно скажу, що ми не оглядаємося іноді на ювілейні номери, тому що кожен номер ми робимо прискіплива це слово. На самом деле такое, оно на самом деле так и есть. В этом номере на обложке Ирина Барчук. Все, наверное, из виду ее потеряли. Это кировоградская девушка, которая сейчас работает в Киеве. И приезжала к нам на конкурсе красоты Мисс Кировоград-2014, презентовала свою коллекцию. Поэтому. А, точно, да, я помню. Да, да, да поэтому. Да, да, да. Вот такая визитная да. карточка именно этого номера. В номере э, также есть интервью с Ирэн Раздабутько, писательницей, которая очень любит кедровой да, Мы с ней общались тоже. Очень много событий, которые мы осветили. Презентация кедровой бочки. Очень интересная такая. Баня сауна, не знаю, как правильно назвать, но. Надеюсь, что Кировоградцы внимательно почитают и будут клиентами этого заведения. Потом в нашем городе еще была очень интересная презентация производства текстильного промышленного. Три в одном, пять в одном. Мрия, которую на Чижик принимала в торгово-промышленной палате. Общались, да. Поэтому для тех, кто не успел или не увидел телеэфир, самое главное на страницах нашего журнала. Конечно, мероприятия, которые у нас в городе еще проходили, IT-фестиваль. Кто тоже Влаза, интересуется общались. этим? Мы, может прям, почитать. мы прям в курсе, поэтому, что здесь происходило. Да, прям. поэтому Только я рада, что вы везде посмотреть. успеваете. Да, если из Кироградца кто-то где-то не успел, они все это могут увидеть на страницах нашего журнала почитать. А как Пока. можно вот попасть в журнал «Ланруш»? Да, вот. Мне, Дима... Это меня, конкретно меня интересует как. Ну, я, я помню этот, этот грех просто Что умеет. Дима не видел себя На страницах журнала Ланруш, Но мы же исправились ну, Может чуть -чуть. быть просто нужно какую-то статистику Как часто Дмитрий хочет видеть себя На страницах нашего журнала Мы учтем это пожелание Или через номер, или через два Или только по юбилейным Вам не варто просто домогаться Потому что он будет просто эксплуатовать да, И буквально каждую возможность Будет выкористовывать Мы это приветствуем да, <laughs> вот, видишь, Але, если вы уже вы подняли эту тему, мне кажется, что не только Дима милуется и журналом, и обкладинкой, в частности, а еще и девчата кировоградские. Я думаю, что всем интересно, как вообще можно попасть именно на обкладинку Ландружа? Ну, для этого нужно просто позвонить в редакцию. Можно мне. Телефон есть под словом редактора, прямой, мобильный, безлимитный. Мы перезваниваем, разговариваем, потому что очень много тонкостей. Но самое главное – это желание клиента и конечно творческий процесс к которому после меня присоединяется большое количество людей все это не так просто но а учитывая когда журнал выходит и героиня получает его в руки вот эти яркие эмоции они того стоят это очень хорошая память для себя для своих детей и для своих внуков, может быть. А, завжди звертаю увагу, ну, ты як журналистка, як девчона, дуже цікаві образы у тих девчат, які з'являються на сторінках вашего журнала. Расскажіть, це їх э, идея, инициатива, че вы допомагаете? И наверное, да? Кто фотограф? Вытягиваем, наверное, мечту в разговоре, потому что э, такой формат, наверное, для фотографика глянцевый журнал, это, наверное, как раз тот случай, когда можно узнать мечту. Каждый из нас или с детства, или в молодости, или в юности, постарше скажем так любуется каким-то образом, как-то себя видит, как-то себя чувствует, поэтому мы вытягиваем эту мечту и советуемся со стилистами, фотографами. Нету такого определенного прямо фотографа. Мы рады работать со всеми в Кировограде, с и стилистами, и фотографами и юными и опытными. Поэтому для всех, кто хочет, всегда двери нашей редакции открыты. Я знаю, что часто Катя вот Красильникова фотографирует да. на обложку. Катюша, Катерина Красильникова, Виталий Николенко. Я Сейчас боюсь кого-то не назвать, потому что, что потом это, придется а перез... перезванивать, двух, и потом да, обидится, и перезванивать скажет. извиняться. На самом деле над обложкой работали и Максим Небарачка, и Сталкер, и вот сейчас я ну, богато. Да, да, очень много. Наверное, да. все, все попробовались уже у нас. Был в прошлом, прошлый номер, кто видел, была работа Джокера. Сергея такое mm -hmm. есть. Mm -hmm. Поэтому кто хочет попробовать, Он просто должен прийти и сказать, я готов. Все остальное, этот шанс мы дадим для всех мастеров. Я все время напрашиваюсь, у такое чувство, что я напрашиваюсь все время. Ну, ну раз мы, так на, начали, начали... А ты не хочешь на, на обложку? Ну, я ж не так... А ты сейчас, да, выйдешь скажешь... Э... Если так, то ровно. пожалуйста, можно с вами пройтись, вот выйти типа, и поговорить в коридоре, да? Ты так будешь ну, делать? Ну, просто я больше тактовна, как бы вот. И продолжим наше интервью. Сколько человек работает в редакции Так, В редакции, потому что часто и ваши журналисты мы бачим на заходах, какие мы снимаем. Я точно скажу, что их не так много, как думают все вокруг в городе. Просто они очень мобильные, организованные и умеют работать. Поэтому да. мы стараемся а успеть. Хоро вести. Хороший журналист вам не нужен? Всегда. А? Всегда Какой комплимент нужен. я тебе сейчас сделал? Почему нет? Так, я, я Ты подумал... больше на обложку хочешь, я уже тебя понял. <laughs> Хорошо. А, Добре, и еще я все-таки продолжу вот, про обкладинку. Я знаю, что вы их раздруковываете и зберігаєте. У вас прямо так у редакции а, есть такая добирка обкладинок, и они так роздруковані, и даже и на какие-то картины, или просто витвори мистецтва. Это у вас mm. такая традиция, или вы выбираете просто на ее це Нет, это каждый номер, такая mm. презентация. Еще больше скажу, в киоске он продается с маленькими магнитиками. Поэтому для себя любимой в героине обложки этого месяца. Есть небольшой формат, маленький, который можно с собой любоваться, как в кошелечке носить, так и на холодильник магнит повесить. И, ну, смотря какие амбиции у кого, может, кому-то нужен такой большой красивый. Для себя мы, конечно, сохраняем, потому что каждый номер для нас – это не просто героиня общения с ней, это еще весь творческий процесс, как мы его весь месяц сделали. Потому что часто в основном для, для читателя это просто, а для нас это проект, который каждая страница с чем-то связана, с каким какими-то хлопотами, может быть, даже головной болью, но это всегда итог, которому мы радуемся. А вот на обложках журнала только женщины? Да, я только хотела сказать, ладно, Дима. А только ты... женщины на обложках журнала были? Да, мужчины, по-моему, не нет. было еще. Мы ждем таких мужчин. Есть идея, есть хорошая идея, есть неплохой мальчик, который бы вот согласился. Он э, по... рыжий, он бородат, у него голубые глаза, и еще он очень активен и всегда Он очень хочет себя видеть на странице и журнала. знал. Я не знаю, как вам вообще речь идет на самом деле. Ну да. Пожалуйста. Ні, э, насправді так, ми зрозуміли, що э, дуже багато... А, от, ще, «Лан Руш» називали першим глянцевим журналом. Mm -hmm. Він досі залишається, скажімо, єдиним глянцевим журналом у Кіровограді. Чи у вас вже з'явилися конкуренти? Були. Були, ми достойно... так, їх зустрічали. Ви їх Були, конкуренція. Були, ми їх достойно зустрічали, достойно співпрацювали, достойно провели. Куда? Последний путь, что ли, это Это достаточно сложный процесс, поэтому всем, кто хочет составить нам конкуренцию, мы будем рады, готовы, потому что мы первые, единственный, глянцевый, но всегда рады тем, кто будет дышать нам затылок. Это хороший допинг и бонус для. И, давай крайний вопрос задам вам. А планы на будущее все-таки. Раз вы, сказали, вы вначале сказали, что вы идете к цели, вот какая цель? план на будущее. Я профразую. Наверное, Я... Это... цель. радует, что Редактор. журнал, Редактор. Э, Редактор. слово журнал, это мужского рода, поэтому мы именно ему хотим быть, позволить толще, жирнее, потому что женщины не, не любят таких слов. Но журнал должен быть массивнее, больше, больше, мощнее. Мне нравится все. это слово. Поэтому Понятно. к этому идем. Э, стараемся нигде не опоздать. И все, что будет, анонсируем. И все, что прошло, об этом пишем. Ну, самое целое мы вам бажаємо. дякую за ваш визит до нас, Спасибо ранковый большое. такой. И за интересную разговор. А мы рухаємося дальше.